Как ваши дела сегодня? Слава Богу. Рады вас видеть. Я вижу, что, наверное, что-то кому-то не нравится в эти дни. Нас было больше вчера, я имею в виду. Не поняли все равно, да? Что нас стало меньше сегодня. Или люди рассчитываются покупать кассеты. Или это запретную тему мы затронули. Какой-то из двух. Аллилуйя. Да, сегодня суббота в принципе есть единственный день, когда мы отдыхаем в нашей церкви. И может быть поэтому, может быть и прав. Ну что ж, мы все равно рады вас видеть. То, что вы здесь, это значит, вы желаете все равно чего-то лучшего в вашей семье. И вы получите это во имя Иисуса. Аллилуйя. Аллилуйя. Мы благодарим Тебя, Дух Святой, за то, что Ты здесь. Дух истины, Дух правды, Дух мудрости. Мы приветствуем Тебя. Мы просим, чтобы Ты проговорил нам на этом месте во имя Иисуса. Меняй нас в Твой облик. Меняй наши семьи, чтобы мы могли жить Твоей волей, чтобы мы могли жить, получая полноту Твоей радости, полноту Твоего совершенства, чтобы мы могли жить полной радости и счастья, как семейные пары, во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Богу. Слава Богу. Мы начнем с той женщины, у кого есть проблемы. Здесь есть женщина, у кого есть проблема, половой орган. И это меньше, чем то, что было вчера. Это не очень большая такая проблема. Не то, что требует операции. Это все равно проблема. И я посылаю слово Бога вам сегодня. Библия говорит, и вы чувствуете это помазание сейчас на вас. Вы чувствуете теплоту Духа Святого, особенно в ваши руки. Библия говорит, что Он послал свое слово и исцелил нас. Поэтому это помазание на вас, просто примите ваше исцеление во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. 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 Слава Господу. Аминь. Мы начнем сегодня по-другому. С текстом. Как мы закончили. Если у вас есть тетрадку, пожалуйста, возьмите бумагу. Пускай муж, жена возьмет бумагу и ручку. Или не у всех есть бумаги и ручки? Не у всех, да? Хорошо, давайте подумаем, может мы сделаем по-другому. У всех есть бумаги? Хорошо, ничего, давайте тогда. Не обязательно писать этот вопрос. Первый вопрос не обязательно писать. Просто запомните вопрос. Послушайте внимательно. Подумайте, что вам не удается простить своему супругу, что вам не удается простить своему супругу или своей супруге в настоящее время, в вашей жизни. Посмотрите свою жизнь, жена, муж, посмотрите свою жизнь, что вам не удается простить своему супругу. Если вы знаете это, вы можете, если у вас есть ручка, вы можете это написать, показать друг другу, и мы помолимся. Каждая супруга помолится, мы попросим у Бога, чтобы Он помог. Вы попросите прощения сначала. Муж попросит у жены прощения, жена попросит у мужа, иди к жене. А тот, который с камерой, жена иди к мужу. Вот. И скажите друг другу, признавайте друг другу, не скрывай это. Что жена, я не мог тебя простить это долгое время. Я исповедую тебя это, прости меня сейчас.
И наоборот. Пожалуйста, поговорите. Иди сюда. Попросите у друг друга прощения прямо сейчас. Есть ли что-то, которое вы не можете простить своей супруге или своему супругу в настоящее время? Покайтесь в этом ему или ей. Не скрывайте это. Библия нам говорит, что кто скрывает свой грех, то вдруг упадет и не будет ему спасения. Но кто исповедует и забывает, то получает милость. Поэтому исповедуйте друг другу. И попросите у друг друга смирение, прощения. Мужья особенно, попросите у жен, пожалуйста, дорогая, люба моя, прости меня. Кохана моя, прости меня. Глублица моя, прости меня. Да. Как вы называете ваши жены, неважно. И жены тоже попросите прощения у своих супругов. Теперь, если у вас есть ручки и карандаши, напишите, пожалуйста, эти вопросы и ответьте на них особенно. Пожалуйста. Первый вопрос. Каждый должен написать тут. Тут это уже нет исключения. Вы должны написать. А потом показать своему супругу. Пишите, чтобы никто не видел. Вы не должны смотреть на друг друга, когда вы пишете. Каждый пишет, муж пишет, жена не видит. Жена пишет, муж не видит. А потом вы будете показывать друг другу. Я прошу вас. Возьмите, если у вас нет бумаги, станьте, здесь есть бумаги впереди. Придите и возьмите бумагу здесь. У пастора Виктора. Помолились, чтобы Дух Святой помог каждому из нас прежде всего простить друг другу то, что вы не могли простить или прощать им долгое время. Попросите у Бога, чтобы Он помог вам простить супругу то, что вы не могли это делать раньше. И попросите у Него силу исполнить все то, что требуется от вас, чтобы ваша семья могла стать более счастливой. Попросите помощи у Бога. Видите, иногда нам хочется что-то делать, но нам не хватает силы это делать. Поэтому есть Бог, который нам дает необходимые силы и благодать это делать. Давайте помолимся. Каждый молится. Слава Богу! Ну что, вчера мы рассмотрели очень многие важные темы. Мы рассмотрели, последнее то, что мы рассмотрели, это то, что каждая жена должна знать о сексуальной жизни своего мужа. Это было, на чем мы остановили вчера. Все то, что жена должна знать о половой отношении, о половой жизни своего мужа. Эта кассета есть на продаже сегодня? Кассеты есть на продаже, да? Если вас не было вчера, то обязательно, в обязательном порядке вы должны приобрести, потому что если вы не приобретете это, сегодня будет вам либо бесполезно, либо только полинформации. А полинформации или полистины, ну, ровно как бы не истина. Потому что вчера мы рассмотрели все Божий взгляд на брак, и сегодня мы просто продолжаем. Вчера мы уже рассмотрели все то, что жена должна знать о муже. Сегодня мы продолжим отсюда. Все то, что муж должен знать о своей жене. Аллилуйя. И давайте начнем еще раз песни. Песни, 4 главу. Песни, глава 4, с 1 по 7 стихи. 4 глава с 1 по 7 стихи. Что Библия говорит о любви. Это есть любовная книга Библии. Так. «О, ты прекрасна, возлюбленная моя, ты прекрасна, глаза твои голубиные,
под кудрями твоими. Волоса твои, как стадо коз, сходящих с горы Галаадской. Спасибо. Тут мы видим, как муж обращается к жене. Мы задавали подобный вопрос вчера, но я сегодня еще задам. Мужья, когда вы последний раз делали комплимент своей жене насчет того, как она выглядит и как она красива? Или вы больше делаете комплимент незнакомым и чужим на улице? Обещайте сейчас жены, мужья, поверните к своим супругам и говорите, с этого дня я начну тебе делать комплимент каждый день. Сделайте себе друг. Пожалуйста, мужья, алло, жены, говори. Иди к жене, иди к жене. Или пускай она идет сюда. Что-то из двух. Видите, это Библия так говорит. Это Библия создала семью. Это Бог создал брачные отношения. Братья и сестры, слушайте сюда, пожалуйста, будьте любезны. Кто из вас знает, что супружеские отношения и интимные отношения не были созданы телевизором? Вы это знаете, правда? Хорошо. А кто из вас знает, что не художественные книги создали любовные отношения? Хорошо. Если вы это знаете, следовательно, вы тоже можете прийти к такому умозаключению, что это все говорится о том, что не человек своим умом создал брачные отношения. Раз это не человек создал, поэтому человек не может сам по себе знать, как жить. Вот поэтому происходит развод всякие. Но когда человек знает автора семьи, он должен консультироваться как бы у него. Это Бог решил, что нехорошо человеку быть одному. И создал Адаму Еву. Создал мужчине жену. Тебе нехорошо быть одному. На тебе жену. И вот как тебе надо жить с ней. Вот как тебе надо обращаться с ней. Это самое. Лариса, иди сюда. Чего ты опять так? А как нужно обращаться? Читай еще раз. Как нужно мужу обращаться к своей супруге? Читай. О, ты прекрасна, моя возлюбленная моя. Ну как? О, прекрасная моя. Даже если она не прекрасная. Библия говорит, слушайте, да, что мы верующие. А что такое вера? Вера есть уверенность невидимом. Слушайте определение веры еще раз. Вера есть уверенность невидимом. Что это обозначает? Это значит, пока что ты это не видишь. Даже Бог не приближается вообще. Хорошо. Да, в чем-то состоит вера. Вера состоит в том, что когда ты это начнешь говорить как раз, ты веришь, что это появится. В том-то и дело. Мы верующие, мы верим, что мы идем на небо. Что мы увидим Иисуса Христа лицо к лицу. Мы его пока не видим. Но он благословляет нас. Мы ощущаем его присутствие на себе. Мы читаем его слова, мы получаем благословение. Но однажды мы все равно увидим его. Рано или поздно. Мы все равно попадем в Царство Божие рано или поздно. Если мы дойдем до конца веры.
Таким же образом вы должны, поэтому нас называют верующими. Вот, будучи верующими, вы должны также верить и исповедовать того невидимое, которое вы ожидаете в вашем супруге. Начинать исповедовать. Когда вы исповедуете это как будто вы вызываете это действие. Поэтому все то, что вы ожидаете видеть своей супруге, или супруга, да, если она еще не видна, да, как раз, начните это исповедовать, начните это говорить. Все то, что вы говорите, исповедуете своими устами, это то, что вы получаете. Допустим, если вы говорите, что своя супруга или своя супруга неудачная, или он неудачник, так и будет. Если вы говорите, что он глупец, он некрасивый, так и будет. Никогда не будет красивый. Но когда ты начнешь говорить наоборот, что мой супруг самый лучший, самый нежный, самый добрый, он становится добрым. Вы слышите меня? Вот поэтому Библия говорит так. Любое время, не просто когда она действительно прекрасная, а любое время. Читай дальше, брат. Зубы твои, как стадо, Видите как? Знаете, если у нее зубы золотые, все равно на это говорит. выходящих из купальни, из которых у каждой пара ягнят, и бесплодной нет между ними. Так. Как лента алая губы твои, и Аллилуйя. уста твои любезны, как половинки гранатового яблока ланиты твои под кудрями твоими. Аллилуйя. О чем это все говорит? Это все говорит о том, конечно, мы не будем использовать те слова, которые были использованы в Ветхом Завете. Но это говорит о нашей обязанности, о том, что Бог ожидает в семье, когда Он создал это. Мы уже говорили вчера. Что художник, прежде чем он нарисует что-то, он имеет картину это уже в его уме, правда? В его воображении. Есть то, что он хотел передать людям. Поэтому он уже это имеет внутри себя, а потом он списывает это бумаге или на картинке. Вот. То же самое, когда Бог создал семью, у него была картина, что он хотел бы видеть. Он хотел бы видеть, чтобы муж вот так хвалил и находил каждый день новые всегда способы, как делать своей супруге приятной. И наоборот. Допустим, если муж только что пришел с работы, может быть, он работает механиком, после тяжелого или слесарем, после тяжелого дня, он пришел, а ты начал, я опоздал сегодня, поехала. Все, ничего не получится в ту ночь. Это наоборот тоже. Надо говорить, опоздал, что случилось? Слава Богу, глубинка моя, или голубинка моя, или как вы говорите. Как вы называете вашего мужа? Слава Богу, ты все равно у тебя получится все. Все равно ты самый лучший, все равно не обижайся, все равно ты увидишь. Я верю просто тебе, что все получится. Гладь ему голову, как будто он... Просто говори, накрой ему сразу прекрасными словами. Женщины, особенно после работы, особенно после прихода домой, может быть не работает, может быть он просто, когда он приходит домой, любое время, тактика Божья заключается в том, чтобы вы покрывали его хвалами, словами хвалы. С головы до ноги. Даже если вы себя чувствуете плохо. Жены, вы тут? Даже если вам не хочется этого делать, встречайте с улыбкой. Даже если дети вас раздражали до этого. Сказали, папа пришло, слава Богу, это наша прекрасная, это, дайте ему расслабиться в ваших словах. Вы меня слышите? Всегда думайте, чтобы Бог дал вам идеи и слова и мудрость, как вам хвалить своему мужу или говорить ему, выражать ему по-новому всякий раз. Вы поняли, да? Считай 4 стих. Или какой стих ты там считаешь? шея твоя, как столб Давидов. Так. Сооруженный для оружия.
1000 щитов висит на нем, и все щиты сильных. Видите, вы знаете, что это значит? Это говорится о шее женщины, что это как столб Давида. Это значит, все тяжести семьи, которые приходят на нее, она не ломается. Все, опять проблема. Я не знаю. А она надежная. Сколько груз, сколько неудачи вы, как жена, в вашей семье можете терпеть, чтобы не гнать мужа, чтобы не ругать его за них. А чтобы говорить, ничего, все у нас будет хорошо все равно. Ничего, я понимаю. Все равно все будет хорошо. Вот о чем речь идет. Шея, я сейчас говорю, шея твоя, а муж уже хвалит ее за это. Что даже когда мне тяжелее всего, ты меня не обвиняешь, ты меня не осуждаешь, ты меня не критикуешь, как другие. Я благодарю Бога, что Он мне дал такая жена, как ты. Вот у тебя сердце материнское, у тебя широкое сердце, ты меня поддерживаешь всякое время. Вот о чем речь идет. Шея твоя, как столб Давидов, непоколебимая. Пускай ваши мужья найдут в вас вот это столба. Поэтому Бог говорит, что жена есть помощница для своего мужа. Когда у него нет работы, сделай все, чтобы поддерживать его моральный подъем. Когда он даже не в состоянии принести ничего домой, деньги, чтобы кушать, сделай все, чтобы ему не чувствовать себя, ошеломленным или не мужчиной. Это род жены. Как сооруженный для оружия. Это оружие, она подготовлена для помощи. То есть ваша помощь для него, ваши слова, которые вы говорите ему, да, ваши комплименты ему, они для него больше поддержки, больше богатства, чем миллиарды долларов. Они, даже если его били на улице, даже если все бьется по нему на работе, так? Но когда вы начнете говорить эти вещи, это сильнее оружие для него. Но если он приходит домой, после неудачи на работе, и в итоге все, ты неудачник, все. Смотри на Миша, смотри на Славика. А мне, я не знаю, как мне запас, зачем я вышла, зачем я замуж, я не знаю, какая моя семья. Знаете, одна из... Конечно, у меня есть принцип такой, что... Потому что я пастор. В служении есть некоторые проблемы, которые я неохотно делюсь моей женой. Проблемы, которые касаются служения, потому что это я призван быть пастором, и есть помазание, которое идет с призванием, так? И я могу нести некоторые вещи без проблем. Но есть проблемы, которые идут на нас, и на меня, или когда атаки какие-то идут, моя жена знает об этом. И одна из причин, почему я никогда не беспокоюсь, это потому что она всегда находит слова нужные. Никогда слова огорчения не было. И когда я слушаю это, я знаю, что все будет хорошо. И у вас вы должны быть такая, как жена. То есть вы должны иметь оружие, это поддержки, это есть оружие, слова, чтобы он всегда чувствовал ваши руки возле, ваши слова, ваши нежные такая любезности возле него. Как половинки гранатового яблока, ланиты твои под кудрями твоими, а? 2 соса твои, как двойни молодой серны, пасущиеся между лилиями. Так, о чем это говорит? Речь уже идет о сосе, это здесь, да? По-моему, да? По-русски. Груди. Речь уже идет
о груди. Что, это мы говорим, поэтому у нас только семейный здесь. Или здесь есть неженатый какой-то? Здесь нету неженатый, да? Все здесь женаты, слава Богу. Видите, есть место, мы считали вчера, роль груди для семьи и для мужа. Бог говорит, что Он поставил груди в жене, вашей жене. Почему у нас нет груди, а у нашей жены есть? Не просто, чтобы кормить детей. Бог говорит, что в груди твоей жены ты должен найти успокоение. Мужья, слушайте, мы читали это вчера, поэтому купите кассеты. Вы должны знать, как правильно пользоваться того, что у вас есть. И ценить это. И тут это Библия говорит, что даже соски имеют значение для мужа. Он замечает это, не просто замечает это, потому что это было благословение для него. Это значит, мужья, вы должны делать комплименты обо всем для вашей жены. Поэтому, это очень важно. Некоторые жены улыбаются. Вы знаете, вы поможете вашему мужу избавиться от порнографических картин и фильмов. Я вам скажу что-то. Если муж не будет знать вашей физиономии, и если он не будет уметь получать благословение и наслаждение от этого, вы знаете, что произойдет? Он начнет искать физиономии из книг, или из телевизора, или из голливудских фильмов. Поэтому вы раздеты, спите на постели или вечером, а он телевизор смотрит, как там есть груди у других женщин. Потому что он не узнает, как оценивать то, что у него есть дома. Мужья, я бросаю вам вызов во имя Иисуса, что Бог вам даст чего-то хорошего. Начните наслаждаться физиономией вашей супруги. И делать ей комплимент на каждом шагу об этом. Кто-нибудь меня слышит сегодня? И жены никогда не будут никогда примитивными в эти вопросы. Есть жены, которые, я слышал, что есть жены, которые даже от мужа скрывают свои физиономии. Я говорю, зачем она вышла замуж? А? Ты знаешь? Надо в детский сад послать такую женщину. Или каменный век, извините. Даже там голые ходят. Жены, вы должны помочь или помогать вашим мужей освободиться от психологических атаков. Почему вы думаете, что дьявол очень так нацеливает атакует всех нас? Через телевидение, через газеты, через киоски. Всякими картинами, всякими журналами, всякими фильмами. Потому что дьявол знает, что если он закрутит эту картину, эту магнитофон в нашу голову, что она будет продолжать крутиться. Поэтому ты должен знать дома, как пользоваться тем, что у тебя есть. И хорошо пользоваться. Чтобы тебе не было никогда смотреть даже на чужое. И этот человек знает об этом. И поэтому он говорит, и он не скрывает. Слава Богу. Аллилуйя. То соски твои дают мне удовлетворение. И вот как она есть. Слава Богу. Это какого стиха ты читал? 5, еще 2 можно прочитать. Так, читай дальше. «Доколе день дышит прохладою и убегают тени, пойду я на гору мировую
и на холм Фимиама. Вся ты прекрасна, возлюбленная моя, и пятна нет на тебе». Аллилуйя. Аллилуйя. Доколе день дышит прохладное, и убегают тени, пойду я на гору, мировую, и на холм Фимиама. Мы говорили вчера о том, что мужья должны всегда искать способы, отдыха, как бы, для своей семьи, только для вас, супруги. Мы вчера говорили о том, что мужья должны знать, когда цветы растут, допустим. Они должны, когда погода. Здесь говорится о том, что скоро будет плохая погода, поэтому пойдем на улицу, будем погулять. Аллилуйя! Или я быстренько побегу, я тогда найду что-то хорошее. Мужья, вы должны всегда искать, что вам использовать, чтобы удовлетворить и сделать вашей жене более счастливой сегодня, чем она была вчера. Амин. 7 стих. Вся ты прекрасна. Слышите? Вся ты прекрасна, возлюбленная моя, и пятна нет на тебе. Конечно, не бывает такое. Но ты должен это говорить. И это одна из причин, почему мужчины не могут, особенно если женщины имеют проблемы фригидности, да? Если у женщины есть проблемы фригидности, и любая женщина, как бы она фригидна не была, если мужья знают, как делать хвалить ее и делать комплимент, и сосеивать в ней нужные слова, нужное время, это дух фригидности уйдет. Она проснется. По-любому. Дайте ей знать, насколько она прекрасная. Не просто как ее волосы прекрасные. Даже до соски дойдите. Если вы хвалите ее с головы, даже до такой мелочи, то она обязательно среагирует. Обязательно. Если вы не верите мне, я вам даю такое домашнее задание. Да, просто примите решение, однажды просто экспериментируйте. Начните хвалить свою жену, начните делать ее разные комплименты с утра до вечера. Как только что вы проснулись, делай ей какой-то комплимент. Скажи ей, что ты любишь ее не меньше 3 раза в день. Да, как эксперимент. Делайте, что вы любите ее не меньше 3 раза в день. И делайте ей разные комплименты с головы, о волосы, об одежде, о юбке, о все. И вечером, вы говорите, что даже если она самая фригидная женщина, которая есть на свете, она сама будет ловить вас на постель. Это не потому что это не что-то, потому что это они созданы так. Бог создал их так. Поэтому Библия так говорит и обращает такое внимание, чтобы муж именно таким образом обращался к своей жене. Это их натура, даже если они не хотят. Вы знаете, очень многие женщины из-за плохого обращения, да, из-за плохого воспитания иногда, многие из них, они даже уже старались губить это все у себя. Но внутри их, они, это самое, закрылись полностью, подавили все чувства в себе. Потому что, потому что мужья не делали им такие вещи. И они уже, когда вы это начнете делать им, они проснутся. Мужья, обычно, многие мужья, вы живете с вашими женщинами, вы даже не знаете, с кем вы живете. Вы просто знаете, что вы живете с Ирой и все. Но какое одно за существо вы не понимаете. Вы просто знаете, что я живу с женой, но что она есть, как она создана, вы даже не имеете понятия. А потом вы раздражаете из-за вашего же непонимания. Не она виновата, что она капризная. Это не то, что она капризная, ты просто ее не понимаешь. Вот так вот. Аллилуйя. Теперь мы приступим к нашей теме.
все то, что муж, напишите тему, все, что муж должен знать о сексуальности жены. Все то, что муж должен знать о сексуальности жены. Все то, что муж должен знать о сексуальности своей жены. Вчера мы говорили о том, все то, что жена должна знать о сексуальности мужа. Порой женщины даже это не знают. Поэтому нужно слушать и мужчинам, и женщинам. И пишите конспект. Или, может быть, вы приобретете кассету потом. Видео или аудио. Первое. Секс или половое отношение, интимные отношения для женщины, в первую очередь, успешное половое отношение для женщины, в первую очередь, дает ей чувство женщины, дает ей способность ощущать себя женщиной. Поэтому у тебя не то, что у тебя есть женщина или жена, просто там для тебя только, чтобы удовлетворить твои потребности. А секс, успешный секс или успешное половое отношение для твоей жены, это важно, чтобы она могла себя ощущать женщиной. Не пренебрегайте значение половое интимное отношение для вашей жены. Может быть, мужья начинают говорить, что, но не то, что она не хочет, я не хочу. Но не в этом-то дело, не в этом дело. Дело не в том, что ты не хочешь, она не хочет. А какой у тебя подход к ней? Очень часто мы встречаем отказ, или мужья встречают отказ у женщин, не потому что женщины не хотят, а потому что у мужа нет правильного подхода. Женщины это не как мужчины. Мужчина ошится сразу и пошел, поехал. А для жены нужно психологической подготовки к сексу. Нужно ее, начинать создавать у нее хорошее настроение. Долго до этого. Или, может быть, там, допустим, вы только что поругали. А потом, давай, Даже если она согласится, это уже не будет такое это самое. Или после споров, после таких аргументов. А для женщины, очень, чтобы вы могли получить максимум от нее, очень важно, чтобы, даже если вы не спорили, вы ничего не делали, даже когда вы уже на постели, и очень важно, чтобы вы подчеркнули прелюдии. Все знаете, что такое прелюдии, да? Очень важно, чтобы вы обращали внимание на игры до акта. Игры. То есть на, объятия, целования и так далее, и всякие игры, которые вам нравятся. Очень важно, чтобы вы подготовили ее до этого. Но многие женщины, они не могут понимать. То есть вы должны довести свою жену до состояния, когда она сама откроет двери. То есть вы не должны ломать двери, короче. Без приглашения. Вы должны довести ее до состояния, когда она сама будет. То есть это для женщины, многие женщины или многие мужчины не могут удовлетворяться, не потому что женщины плохие, не потому что они не хотят, а потому что у вас нет правильного подхода. Секс или интимные отношения для женщины прежде всего обозначает чувства женщины. А женщине очень важно, чтобы они видели, что уважение есть. А для них это прелюдии и игры до акта, это как уважение для нее. Это как вы почитаете ее женственность. Это, для нее как вы приветствуете ее.
А если вы просто говорите, что Алаша, давай раздевайся, мы пошли. Знаете, она почувствует, что она будет подумать, что вы относитесь к ней, она знает, что вы так не думаете. Но чувство, которое побудится в нее, это будет чувство такое, что вы относитесь к ней как к проститутке. Она почувствует себя как просто, такая, лежит, но всегда готова. То есть лежит. Когда мне очень, я могу туда поступать и включиться. Все. Она очень, чтобы обращались не как женщины, с уважением. Вы понимаете меня? То есть для женщины это чувство женщины. Это нужно, важно, чтобы секс, это не просто так, секс, эмоции. Для женщины важно, чтобы это было, чтобы это шла с тем, что вы осознаете ее женщиной. То есть это то, что помогает ей чувствовать женщиной. И если женщина не удовлетворена сексуально, она никогда не найдет себя. Точно то, что мы говорили про мужчины, да? Она никогда себя не найдет. На улице будет ходить никакая. На работе раздраженная. Потому что она не удовлетворена внутри. Самое интимное, самое ценное. Она даже себя, не будет себя... Вы знаете, я имею консультации в офисе, да? Очень многие люди приходят ко мне. И они говорят, мы живем вместе, но я не могу себя чувствовать женщиной. Когда-нибудь ваша жена когда-нибудь сказала вам, что я себя не чувствую женщиной. Это не потому, что у вас нет интимных отношений. Может быть, у вас есть секс, но сырой секс. Без этого подготовки, без этой подготовки, без этой предлюдии, без подготовки, которая должна идти до этого. Поэтому секс для женщины не просто освободить эмоции, как у мужчины, а еще помогать ей чувствовать себя женщиной. Однажды я спросил, вчера даже, мы заняты в церкви, и не всегда получается с мужчинами проводить много времени со своими женами. И она мне говорит, самое главное даже, это не сколько времени ты проводишь с ней, с женой, а самое главное, какое отношение. Допустим, когда ты уходишь с работы, если ты скажешь ей, я люблю тебя, и я не забываю тебя, я буду думать о тебе целый день, сегодня на работе. Даже если ты придешь 11 часов, она будет ждать тебя, потому что даже когда ей будет скучно, она вспоминает те слова, комплименты, которые ты делал ей с утра, и это поддерживает ее. И она будет тебя ждать. И когда ты придешь, она сразу побежит тебя встретить на дороге. И что, потому что она ждет, что ты сделаешь еще ей какой-то комплимент. Или позвонить домой, или просто что-то сказать. Вот само отношение, которое, даже если у вас только 5 минут вместе, само отношение, как ты себя ввел с ней за это 5 минут, это может быть важнее, чем 2 часа заниматься любовью. Вы понимаете меня? Поэтому мужья, будьте уверены, что ваши жены удовлетворены сексуально, а то они не будут себя считать женщиной. Вы понимаете меня? У них не будет чувства полноценности в обществе. Следующее. Любовь, интимные отношения, это есть тот способ для женщины, который то есть правильное любовное отношение такое. Это то, что уверяет жене о вашей любви к ней. То есть это иногда сомнения и так далее приходит. Но если вы можете иметь правильный подход и правильно заниматься любовью и знать, как это делать с вашей женой, это уверяет ее, что все равно она меня еще любит. Все равно он меня любит. Все равно, что есть она, это не позволяет ей принимать осуждения и атаки дьявола, который идет. Поэтому вы должны обращать внимание к этому вопросу и иметь правильное отношение к нему.
И самое главное теперь, что это то, что есть специфика женщины. Я бы хотел остановиться на это. То есть я сказал здесь, что это подтверждает ваша любовь. Который, кроме секса, который каждый день вы должны замечать вашей жене и поддерживать в ней. Это любовь, это общительная любовь, или любовь как компания, или общение. Как это называется? Общение. Любовь в общении. Любовь в общении. Так нужно написать. Любовь в общении. Братья и сестры, мужья, особенно слушайте. Я могу вам гарантировать, что для женщины любовь для них на первом месте не обязательно стоит постель. Для женщины на первом месте для них стоит то, что есть кто-то, кому они могут свою душу выкладывать. Это самое главное. Если вы забудете все то, что я скажу на этой лекции, не забудьте это. То для женщины, для вашей жены, общение вот так, проводить с ней время, просто время говорить, просто для нас, да, мужчин, это пустоту. А для них, это как раз то, что надо. И поняли? Не забудьте это никогда. Любовь в общении, это на первом месте у них идет. Это самое. Допустим, одна девушка подошла ко мне. Она ей 16 или 15 лет. И она не понимает психологию мужчин, а мужчина, ее парень, не понимает психологию женщин. Она подошла ко мне, чтобы жаловаться. И ее друг тоже. Они оба верующие. Тоже подошел ко мне, чтобы жаловаться. Что случилось? Я вам расскажу историю. Девушка любит проводить время парнем. А парень знает, что если он будет проводить с ней много времени, его чувства, сексуальные чувства пробудятся. И он захочет, а мужчины только имеют один способ, как это исполнять. Выпустить это самое. Просто секс и все. И после этого ничего уже не надо. А вот, в этом случае люди, они не понимали друг друга, они были молодые. Вот, они начали встречаться. Я ей сказал, что в 16 лет или 15 лет встречаться бесполезно. Это грех. Это приведет к нежелательному результату. Обязательно. Потому что они еще не могут разбираться. Слишком рано в возрасте. А она 15 лет, она просто она приняла решение, что она не хочет разрушить, она будет деви до супружества. Она серьезно так приняла решение. Девушка покаяла в церковь, и она была искренна. Она уже даже не хотела иметь так секс. Она даже не хотела.
Потому что она видела ее подруг в школе, как они испытывали это в раннем возрасте, и это просто портило их жизнь. И она не хотела. Но у нее появился парень. Я видел это, я разговаривал с ней, что нежелательно. Если ты еще не готова вступить в брак, нежелательно. Но она пошла все равно. И начала встречаться с этим парнем. И парень тоже не хотел жениться, но они встречаются. У женщины, я вам уже сказал, что самое главное в любви, это не столько как секс, или это интимное отношение, как общение. Кому вкладывать свою душу и просто проводить время вместе. И просто чувствовать поддержку, присутствие, мужской руки. Это самая большая потребность. Поэтому мы всегда говорим, что находите время, чтобы проводить время с вашей женой. Хотя бы каждый день находите время. Я прошу вас во имя Иисуса, если у вас не получится хотя бы каждый день час проводить или 30 минут, просто проводить один на один. Дело она приготовила мне все условия. Он тоже жалуется, что я не знаю, почему после того, как мы занимаемся сексом, она обижается. Но вроде бы она все мне подготавливает, все условия. Потому что она проводит со мной так много времени. И она общается со мной, что все мои чувства уже пробудила. А я думаю, что она это делает специально. А когда доходим до акта, она обижается. Но почему же она доводит меня до такого времени? Оказывается, что мужчины, когда он начинает проводить время, так, у него что-то пробуждается. А женщина, она для нее, это уже любовь. Понимаете? Для нее это общение, само по себе, это уже любовь. Душу ее, то есть вы слушаете. Если вы можете слушать ей. Если вы тоже говорите ей, она тоже очень слушает вас. Это уже любовь, в первой степени любви. Понимаете? Это очень важно. Это любовь в общении. Находится на первом месте для жены. Поэтому я прошу во имя Иисуса, то время, которое вы проводили с вашими друзьями, за столом или за бутылкой раньше, беру. Вы же уже спасли от бутылки. Бог уже спас нас. Слава Богу, что мы христиане уже не писаем за бутылками. Мы уже спасены. Проводите с мужем, с женой сейчас. Ей это так необходимо. А если вы можете правильно расположить такое время в общении, если вы дадите ей такое общение, у вас не будет проблем с ней на постели. Кто-нибудь меня понимает? И вы будете удовлетворены, и она будет удовлетворена. Это первая любовь. Это первая, самая значимая любви. Ведь для нас, для мужчины, вам покажется, что она пустяки какие-то говорит. А для нее это очень важно. Научитесь открываться душу друг другу.
Это первая любовь. Вторая любовь. Это сострадательная любовь. Или, как другие называют, это материнская любовь. Сострадательная любовь. Что это значит? Допустим, если у вас есть дети, да? Когда ребенок плачет 3 часа ночью, ну, иногда, может быть, вы сначала реагируете, но кто чаще всего реагирует, кто встает и прибегает к ребенку, или ребенок падает, кто бежит туда и так далее? Кто? Мама. Что это значит? Сострадание, правда? Это у нее заложено, правда? Вот, из-за этой натуры ее, так, у нее тоже, она не просто так настроена, она не только так, но создана, чтобы давать такое сострадание людям. А потому что она так много дает такое сострадание, да? Таким же образом, она очень много нуждается в том, чтобы ей было проявлено такое сострадание. Допустим, когда она больна, очень обычно мужчины, когда мы, потому что мы больше любим терпеть, да? И когда кто-то плохо, мы говорим, что мы ничего не говорим, мы говорим, ну ничего, ты величишься, ничего, мы помолись. И Диos дальше. Ну, моя жена заболела, я очень помолился. А то, что она хочет в это время, чтобы то, что она делала, да, для вас, или для кого-то, чтобы вы делали это для нее. Чтобы вы ухаживали, как бы, чтобы вы, ну, это сострадание проявили, она это так нуждается в этом. Особенно в женщинах это видно, когда они беременны. Ты думаешь, ну что, ты беременна, ну что же не первая, то забеременна. Ну что, возьми себя в руки, ну. Но это неправильно. Что ей надо? Потому что если бы она бы заботилась о вас. Потому что это у нее есть, она так нуждается в такой заботе. А это для нее есть любовь. Это не просто какая-то забота, а это есть любовь как раз. Вот, когда вы начнете это делать, она будет убедиться в том, что вы ее любите как раз. Да, почему очень многие женщины влюбляются в начальники, которые проявляют заботу, они, и влюбляются в тех людей, которые просто друзья и так далее. И мужчины всегда говорят, она влюблялась в меня. Почему женщины всегда влюбляются в мужчина? Первый, если вы сделаете исследование в этом, когда женщины влюбляются в мужчину, это потому что это мужчина больше проявляет заботы, как бы. Женщина. Поэтому они влюбляются. Допустим, мы разговаривали с некоторыми братьями, африканцами недавно. Они мне рассказывали, какие проблемы с разных мест, братья. У них было, когда мы только что начали проповедовать, общаться с европейскими сестрами, да, мы это не знали. Но и у нас было, у некоторых были проблемы там. Но у нас дома, да, в Африке, люди были расположены друг к другу. Мы общаемся так. Невозможно, что я вижу кого-то, так, привет, привет, все. Нет, мы не можем так делать. Если я тебя вижу даже на улице, мы не должны говорить, как дела, брат? Либо обнимать, либо говорить, как твои родные, как у тебя мама, как у тебя дела, как у тебя финансы, как у тебя здоровье, все хорошо, как у тебя там, то есть ты должен поинтересоваться душой, ты должен вкладывать душу в ней, в этому человеку. Даже если утром, даже если доброе утро ты говоришь, да, человеку, доброе утро, как дела, все хорошо? Если вы заметили, что очень часто я говорю, когда я приветствую, я говорю, как дела? Потому что это у нас заложено, чтобы выяснить, не просто говорить привет, привет, а чтобы выяснить дальше, что человек переживает. А мы это не знали. И когда мы приехали в Европу, как верующие, и мы начали делать такие сестры и братья, что как у вас дела, как мама, как, все у тебя хорошо, а как у тебя... А женщины начинают это слушать, сестры в церкви. Они начинают думать, что, они заботливые такие, они оружие такие, и все начали подряд очень много влюбляться сразу.
E problema tudo da ani national dumos to on na veno za interesowa mamne. A national dele mene za interesowa. Prosta taki, serious da. Ele nagdame prosta privation to sul lev coi abniment, ele de la itebia glass que prosta to be privation, to be temok, to be chuva chelovek. No, to be temok, to be yamok. Тебе привезла, чтобы помочь тебе, что за человеком, что о тебе думаю, не забудь. Но это не значит, что я уже люблю тебя. Так я не знаю, допустим, у меня только в моей жизни одна девушка, когда я был в Беларусь, она подошла ко мне. Она была подругой. Я просто относился к ним как сестрам в церкви. Она мне говорит, я знаю не меньше 25 своих подруг, которые влюблены в тебя. А я не знаю, я был шокирован. Оказывается, что такие поступки, они только во мне все, братья из Африки, все так уже полюбили все. Что это значит? Потому что женщины так построены, что эти сосредоточенная любовь, так, это забота, внимание им, очень ценят. Они ценят это очень много. Внимание. Просто дай им знать, что они там. Когда мы молились, вчера, или раньше дома, просто думал, Господи, что мне для своей жены, чтобы у нас никогда не была проблема в семье. И Бог мне это дал ключ к этому. Я вам сказал, какой ключ Бог мне дал, чтобы у нас никогда не была проблема в нашей семье, моей женой. Я спросил, Господи, что ей надо? Что мне надо ей делать постоянно? Чтобы у нее никогда не была проблема. А он говорит, постоянно делай все, чтобы она всегда думала или всегда знала, что она не забита. Постоянно найди способы, чтобы ей сказать, чтобы выразить ей, что ты заботишься о ней, что она нужна, что она не забита. Поэтому даже иногда, когда я проповедую, я специально смотрю на ее глаза, чтобы она просто знала, что ты еще знал. Или, просто специально, как дела, или, делать какие вещи, чтобы она всегда знала, что ты безопасна здесь, ты еще здесь, ты, не забита, ты любима. Аминь? Это потому, что они так построены, сосредоточенная любовь. Это у них есть, они дают своим детям. Они дают вам, но они больше нуждаются в этом. Я не знаю, если вы поняли, что я хотел сказать. Это вторая уровень любви. Видите, первая уровень любви, это какая? Любовь в общении. Тем больше времени вы проводите с ними. А это даже не то, что время проводить с ними, а само, внимание. Насколько вы уделяете им внимание. Что, может быть, я вам дам такой пример. Очень часто проверка, женская проверка. И почему мы говорим, что они капризные? Но мы это мы говорим, потому что мы их не понимаем. Вот. Очень часто женщина зачастую просят мужей сделать для них то, что они могут запросто без него делать. Допустим, помоги мне нести этот стакан или тарелку. Зачем? Ты же свободна. Но само, это же возле тебя, а я должен пойти в комнату, чтобы это подать тебе. Ты что? Это проверка женская такая. То есть, вот, да. Но дело не в том, что она сама не может это сама взять. Это, конечно, не тяжело для нее это взять. Но когда она очень знает, если ты будешь безусловно реагировать и помочь, идти ей на помощь, а что это ей дает? Это автоматически ей дает чувство безопасности и гарантия, что, его любовь все еще такая же. И что, он любит. Его забота все еще неизменна. То есть очень часто такие, вы заметили когда-нибудь, что ваши жены, они вроде бы безобидная ситуация. Она сама могла бы справиться без проблем. Она позовет. Сына позови, чего я?
Non ni na cena já na vez, nós vamos, não? Ah, dá? Frana, vedi? É da frana. A não toca o vaso geneta vai, é da o seco. Конечно, я знал, что есть некоторые женщины, которые уже перестали это делать, потому что уже все, перестали уже не полежать. Они уже вообще все узнали, что снимали же было. Что снимает, это уже все бесполезно, ничего не получится. Вот. Поэтому, когда вы начнете замечать, что она специально так дает вам такие задания, такие, как бы... Я вижу некоторые мужчины, они так смотрят на что. Так смотрят на что. Я понял. Вот. Поэтому, когда она начинает дает вам такие задачи, которые она могла бы справиться сама, то поймите, что да, это есть тот способ, который вы можете использовать, чтобы утверждать ей, что вы все еще любите ее, что вы еще заботитесь о ней, что без проблем, конечно, я тебе сделал все. И это включительно. Я вам скажу, когда вы ухаживали за нее, да? Когда вы еще не замуж, когда вы еще не женились за нее, вы беспоспешили это делать все равно. Правильно? А теперь, что там? Мы уже пожили 2 года, уже все знаем, все. Или наоборот, иногда женщины, им нужно чего-то, да? Допустим. Костюм или косметику или что-то так. И они не просят это. Чтобы вы купили им, или чтобы вы это делали для них, или чтобы вы помогли. Они не просят. Потому что они думают, это даже просить для них это оскорбление. Неужели он не понимает, что это не надо? Неужели это он не понимает? Она ждет, она весь разложенная. А мужик не заметил, понимает, он пошел. Он просто приходит и выходит. Ему все равно до палочки. Не понимаешь? А потом она спрашивает, а почему ты был это, а почему ты это самое? Я думала, что ты мне купишь, а я думала, что ты мне купишь это. А я думала, что ты мне скажешь там комплимент. Он говорит, а чего ты не спросила? Потому что она неудобно ей просить. Ну, в конце концов, даже просить для нее, это как оскорбление. Неужели ты это не видишь? То есть, наоборот, иногда есть некоторые вещи, которые ей очень надо. Ей это очень надо, очень надо, нужно ей. И она не очень даже подсказать. Она делает все виды, всякие подходы, разные подходы, чтобы ты заметил это, чтобы ты что-то видел, чтобы ты что-то высказал. А человек как бы на потолка смотрит. Ничего не видит. Словно слепой, правда. Словно слепого. Вот. Есть такие вещи, которые вы должны знать, что женщины хотят. И не обязательно, чтобы они просили. Вот. Очень важно, чтобы вы научились делать вашим женам сюрпризы. Преподнести им сюрпризы. Они вас сюрпризы еще больше любят. Серьезно. Они больше даже любят сюрпризы. Правильно? Видишь? Серьезно. Даже если это самые маленькие, такие медицинские, но зато они будут сушены. Некоторые из вас, вы никогда не заходили в магазин, чтобы, вы даже не знаете размер, это самое, бра, или как это называется. А? Лифчинка. Да. Или трусы, вы даже не знаете. Но сделайте,
сделали бы такой подарок однажды неожиданно. Она полностью, она сама заведет вас в постели. Алло, слушайте, даже если она была самая фригидная женщина, она сама вас приведет туда. Алло, не мешай там. Алло, сиди спокойно, слушай. Человек. Ты купил бы такую то, что она не ожидала никогда. Она даже не знает, что ты ночью уже просмотрел, какой размер. Ты просто пришел один вечер, понимаете, с работы, посмотри там это самое. Она открывает и одевает. О, пошло. Откуда он знает? Мой муж сейчас другой. Не то, что она тебя готовит лучше или ужин. Она будет умолять тебя, чтобы ты это самое. Это будет лучше ночь. Ты подумаешь, что ты только что женился. Ты иногда подумаешь, что это первый раз ты занимаешься любовью. У тебя такое впечатление создастся, что у тебя другая женщина там поменяли. Но это она. Это просто твои действия побудили у нее все запасы, резервы, которые у нее были. Аминь. Слава Богу. А что? Да, вишенка, пойдем дальше. Третья любовь для женщины, которая очень важна. Это романтическая любовь. Да. Это третий вид любви для женщины. Романтическая или романтичная. А? Романтическая. Да, романтическая любовь. Что такое романтическая любовь? Допустим, это не случайно, что женщины, они любят какие-то незарадные такие вещи. Почему женщины любят святые? Это не потому, что они просто такие. Это из-за их романтической натуры. Нежная музыка, темный свет, такой приятный темный свет, лампы, такие затемненные. Это, самые медленные музыки, такие маленькие вещи. Это их романтическая натура. Комплименты, подать руки с автобуса и одеть куртки и пальто. Это все мелочи, на которые мы должны обратить внимание. Это романтика, это их жизнь. Это тоже любовь для них. Что моя жена уже за 50, зачем ей? Сиди там. Зачем ей? Вы же не делали операцию для нее, чтобы выразить романтику из ее жизни, из ее натуры. Она стала женщиной. А романтика – это счастье женской натуры. А когда вы делаете эти романтические вещи для них, да, это, вы составляете ей чувствовать себя женщиной продолжительно. И она будет всегда расположена к вам. Особенно комплименты. Допустим, я очень часто, я думал, что если я буду слишком много говорить слова, что я тебя люблю, что это теряет место. Да, оказывается, что для них это не теряется место. Серьезно. Оказывается, что для них, даже если ты будешь это говорить 1000 раз, это все равно дает то, что нужно. Поэтому не уставайте говорить своей жене, что вы любите ее. Что она красивая, особенно. Нужно это говорить. Алло? Нет, что-то с вами случилось. Вы? Кто-нибудь здесь? Мужья, а вы? Не забывайте, это счастье ее романтической жизни. Это романтическая любовь. То есть, любовь, когда женщина говорит, что я себя чувствую любима, да? Или женщиной, да? Все это входит в ее понятие о том, что она себя чувствует любимой или женщиной. Это романтическая жизнь, если это не отсутствие, она что-то будет чувствовать не хватает.
Ame mshine. Привыкли смотреть только на пастели, и все. А если это вас всего нету, у вас сексуальная жизнь не получится такой, как она следует. Вы здесь? Так что романтическая жизнь, ухаживание, то, что мы называем это, да? Это очень важная часть романтики женщины, любви женщины. Нежное отношение к ним, нежность. Это, допустим, цветы, это выражение романтической любови женщины. Цветы, музыку, эти все комплименты. Конечно, некоторые женщины разные мужья уже составили их забивать, что это значит. Но вы должны заботиться о том, что ваша жена любима во всех направлениях. И романтична, и сострадательна, и вообще общительна. Четвертый вид в любви. Последний. Это страстная любовь. Страстная любовь это уже такое, которое проводит в постели, да? Если все это три предыдущие были на высшем уровне, я вам скажу, даже самая фригидная женщина, она станет страстной любовницей. Вы слушаете меня? Она станет страстной по-любому. Представляешь, что общительная, ты всегда общаешься с ней, дает ей высказаться, открывает ей душу. Ты делаешь ей, ты любишь ее, но сострадательно. Ты всегда говоришь нужные слова ей, но утешаешь ее, когда нужно и так далее. И романтическую любовь. Ты всегда покупаешь ей что такие маленькие, неважные вещи, которые иногда нужны. Ты выходишь на помощь в нужное время. Она не будет даже давать, даже дать тебя. Постоянно страстно будет заниматься с тобой любовью. А у нас, мужчины, это просто только, в основном, мужчины только страстная любовь. Поцеловаться страстно, раздеваться и секс, и все. А это натура женщины, чтобы это все три любви. Я вам скажу, три предыдущие условия, которые я сказал, если это нет семьи, никакая семья не будет счастливая. Страстная любовь – это секс, это последний план для женщины. А для мужчины это на первом плане. Мужья, алло? Вы поняли что-нибудь сегодня? Не ожидайте вообще. Не ожидайте вообще, быть мужем, если вы не подготовите себя в эти направления сначала. Боже, помоги нам. Многие из нас, мы вышли замуж или мы женились тупые, вы ничего не понимали в голове. Только слепо так вот. Мы только шли, все женятся, это не начинается. Плод требует. А что необходимо, чтобы это семью поддержать, и чтобы делать нормально, мы не знали. Пошли туда и встретились, стукнулись с проблемой. Не получается у меня и все. Как она получится? Меня 10 женщин, то же самое у тебя получится. Алло? Алло? Поэтому я отец знаю, что вы еще здесь. Какие самые главные, какие три типа любви, самые главные для женщины? Мужчины, первое. Проводите больше времени в общине своей женой. Второе. Мужчины, какая? Сострадательная любовь. Сострадательное отношение своей жены. Начните относиться сострадательно своей жене. Третье. Романтическое. Начните, признавать романтику жизни вашей жены. Я вижу некоторые мужчины, у них как-то свалили на какие-то грузы. Ты жалеешь за наши, да?
Алло? Вы знаете, почему у вас такое чувство? Мужчины слышали сюда. Потому что вы ожидаете, чтобы все изменение было со стороны вашей жены. Вы не хотите ничего приложить к этому. Алло? Вы, братья? Вот, начните себя. Когда вы начнете что-то делать, вот тогда все будет в порядке. Кто там сидит? Это Галина и Славик. Зачем? Славик, где твоя жена? Ты что? Ты это самое. А он убегает. Зачем? Вы сидите ближе к ней. Он сидит с чужой легче сидит. Потому что никакая ответственность там не надо. А тут надо проявлять ответственность. Комплименты надо делать. Романтику надо показывать. Не убегай от этого, брат. Смотри на жену прямо в глаза. Почему многие мужчины пьют? Потому что они хотят убежать от... Они не знают, как себя вести. И чтобы скрывать это все, замашать это самое дело, да? Они начинают все равно выпивать и гулять. Спать на работе, понимаете, на улице спать, понимаете. Потому что они не знают, как выйти из дома, они боятся даже приходить домой. Не знают, как себя вести. А ты приди домой, проведи время в общении с своей женой. Приди домой. Или каждый раз до того, как ты уходишь с утра, прояви сострадание, сострадательное отношение, относись к своей жене. Тебе захочется вернуться домой быстренько. Тебе не захочется проводить время с этими хулиганами, понимаете, пианистами, понимаете. Ты создан для лучшего, чем просто тратить твои годы. И тратить твои жизни на пустоту. Где идут? Какие будут твои дети? Слава Богу за то, что Бог проговорил пастору Саше, Виктору, что нужно проводить мужские собрания. Иногда нам, мужчинам, надо говорить друг другу, как оно есть. Попытки убежать от ответственности. Потому что у нас не хватает смелости смотреть лицо к лицу. Знаете, некоторые из вас не можете поднимать глаза, чтобы смотреть на свою жену в глаза. Потому что, когда вы посмотрите, вы не знаете, что сказать. А очень просто. Скажи, я тебя люблю. Или ты красивая. А вместо этого мы предпочитаем выпить и погулять, понимаете. Боже, спаси нас, чтобы мы поняли. Все на сегодня. Не, я закончу все равно. Это я сосредоточился. Это второй пункт, что секс обозначает для женщины. Я просто значит, она обновляет ее любовь, и поэтому я хотел вам сказать, что любовь, что секс обновляет ее любовь, это любовь, то, что обновляет ее любовь, не просто секс как таково, а это подготовка к сексу. Вот то, что обновляет ее больше всего. Уверяет ее в любви. И третье, что любовь, секс делает для женщины. Третье. Вот после этого, того, как вы делаете, исполняете все это, секс начнет удовлетворить ее сексуальное желание. У нее появится сексуальное желание по-любому. А секс тогда для нее будет исполнение ее сексуального желания. Потому что у нее уже будет заложено сексуальное желание. И ваши сексуальные отношения, интимные отношения вместе, тогда будет те вещи, которые удовлетворяют ее, потребность сексуальная. А не надо ничего удовлетворить, если у вас 3 эти предыдущие не будет. 4. Секс тогда будет успокаивать ее нервы. Многие из вас, мужчины, понимаете, вы жалуетесь слишком много на ваших жен.
Она слишком нервная, она слишком раздраженная. Почему она постоянно раздраженная? Я не понимаю. А когда у вас будет правильное отношение к ней, тогда она сможет воспринимать ваш секс, интимное отношение. А секс будет помогать и женщине, и мужчине успокаивать нервы. Вообще-то, вы знаете, я посмотрел биологию, анатомию. Я изучал, когда я подготовился к этой теме. И я обнаружил, что уже в науке обнаружено, что Бог создал, что в строении человеческого организма, да, что нервы и сексуальные органы очень переплетены, очень, связаны. Нервные системы, да, и секс. Потому что, чтобы человек мог реагировать на чувства и так далее. Поэтому нервы очень переплетены к органам женские и мужские. И поэтому, когда там неудовлетворение есть, это на нервы действует. И поэтому, когда будет сексуальное удовлетворение, счастье сексуальное, тогда нервы успокоятся и раздражение меньше. Или вообще отсутствует. Поэтому вы замечаете, что ваши жены обычно после секса, да, вам захочется пойти посмотреть телевизор или газету прочитать. А в это время она хочет еще полежать. Видите? Нервы успокоятся. Поэтому после этого вам не надо убежать тоже смотреть телевизор. Вам надо чуть-чуть полежать.